Всем здравствуйте, дорогие друзья! С вами, как всегда, Лесной Житель. Мне очень хочется поведать вам историю о том, как я заготовлял дровишки и как же я все-таки делал эту отличную дверь в этих больших воротах. Как говорится, всем приятного просмотра. Давайте начнем. Поехал я этим прекрасным днем к лесному домику. По пути я увидел эту валежину, мне нужны были дрова. По приезду к этой валежине я его распилил, и оно, на удивление, оказалось вообще сухое-сухое, которое и мне нужно было. После недолгой распиловки я все эти дровишки с превеликим удовольствием сложил дружку в кузов. Ну что ж, дело сделано. Кузовок на крючок. Садимся в дружок, заводим и в добрый путь. Поехали. Ритулька, как всегда, со мной. Я без нее никуда не езжу. Конечно, я был уверен, что дружок через эту бровку перескочит даже и не почувствует, но все же мне роднее, когда все чистенько. Решил я убрать этот снег и спокойно переехать через эту кучу, через этот мостик. Ну вот, другое дело, снова в путь. По заросшим полям, по березкам. Они так прекрасны. Ну ничего, тут куропатки-то походили, что надо. Видать, у них тут излюбленное место, они тут живут. Вон они здесь. Ну, конкретно вообще натоптано, что надо. Видать, они любят тут вот эти елочки на полянке. Ну ладно, поедем дальше, посмотрели. Они тут были, наверное, они взлетели, пока я ехал. Или убежали, они же тихонько тик-тик-тик-тик, раз убегут, даже и не заметишь. Ну ладно, поедем дальше. Тут все вон истоптано у них. Главное, так интересно, такой след. И это они, крылья, они, видимо, их распиряют так и так идут, волокут, так сказать, за собой. Сюда. Раз. Тут что-то поделали. Развернулись, сюда пошли, дальше. Тут под елочкой сидели. Вот, видите, все. Сюда, везде, везде. Куропаток много. Ну что ж, мы добрались до нашего домика. У нас тут все хорошо. Но как бы то ни было, не успев приехать, все сразу ясно. Нам нужно опять грести снег. Хотя его навалило и немного, но все равно сколько-то есть. Нужно все огрести, чтобы все было красиво и чистенько. Теперь маленько чистенько. Скорей, нужно унести все дрова.
Напилил их не широкие, чтобы мне удобно было их колоть, чтоб костер, чтоб не были длинные. Ну вот и последняя полежка. Хорошо. Так, поставим поудобнее чурачок. Первый пошел. И раз. И раз. Готово. Красота, да и только. Еще разочек. И раз. Опа. И раз. Хорошо. Но это-то все хорошо, все приятно, колешь, удовольствие. Но вот опять спички. Я забыл спички. Первый раз в жизни я вспомнил, что есть такой способ, и я им воспользовался. Вам, друзья, на заметку. Выкручиваем свечку. Раз. Готово. Дальше труда не составило разжечь. Вот он, самый прекрасный на свете. Пощелкивает так приятно. Теперь можно и кофеек забаргадить. О, белоснежненький, прекрасный снежок. Пока кипятится кипяток, можно и пару полешек еще расколоть, чем я и занялся. Мимо, мимо, мимо. О, если долго мучиться, что-нибудь получится. Решил я скидать все в тот угол, подальше маленько от огня, чтоб не загорелось. Ну и в дальнейшем я аккуратненько там уложу все. Ну вот и кипяточек поспел. Под такую тишину, потрескивание огонька, кое-где еще и птички подмогают. Очень приятно пить кофеек, наслаждаться тишиной, природой. Медленно падает снег. Как это все прекрасно. Ну что ж, пора и поработать. Для начала я отмечаю 2 полосы по уровню. Вверх и низ.
Так. Идентично низ. Отмечаю полос. Откапываем доски. Нам понадобится 3 штучки. Но, как всегда, снежок. Зима же. Ничего страшного. Уберем и возьмем доски. Итак, вымеряем длину. Отмечаем эту длину на доске. Ну и, конечно же, отпиливаем. Приколачиваем верхнюю досочку. Примерно вот что у меня получилось. На каждую доску по 2 гвоздя. И с другой стороны маленько остались острие, которые я успешно взял и загнул. В принципе, все то же самое я проделал с нижней доской. Также приколотил на 2 гвоздя каждую досочку, чтобы было крепче. Так, теперь-то у нас остается поперечина. Ее я немного наживил для того, чтобы мне было отмерять ровно-ровно, а то мне бы было неудобно. Вот так. Все ровненько, все видно. И полоса получится хорошая. Нижняя. Вот. И верхняя. Тоже все ровно. Все готово. Можно приколачивать. Маленько неудобно, но мы сейчас извернемся и наживим. А там уже будет проще. Так. Сейчас мы тут плотненько изладим. Ну и тут сейчас уже лучше. О, порядок. Вот что у меня получилось отлично. Идем дальше. Маленько запотел объектив, но ничего. Купил 2 навеса. Вот такие шурупы, болты крепежные. Закручиваем навес 1.
Нужно его наживить, заколотить, а потом уже ключиком. Аккуратненько я его докручивал, пока не притянется. То же самое с нижним навесом. Беру и закручиваю. Отлично, все получилось хорошо. Финишная прямая. Дружбой я пропиливаю вверх и низ доски. Так, кто это у нас там спрятался? Здравствуйте, мои дорогие! Всем привет! Отлично! Я рад! Ну что ж, двери готовы. Впору и пообедать. Наколол небольшие вот такие щепочки, чтобы скорее огонек развелся. Вот тут вот их топориком щелкается, благо хорошо. Все, сейчас я вскипячу, пообедаю. Я думаю, я пока что на сегодня заслужил обед. Обед у нас сегодня не хитрый. Это мое любимое сальце чесночное. Доски разделочной нету. Есть у нас вот такая разделочная доска. Сейчас я его порежу. Чаек вскипячу. Поедим, попьем чай, отдохнем. Ну и напоследок поколем дровишки. И так опять пролетел один день. Все очень быстро, все как обычно. Так у меня каждые дни пролетают. А зимой-то, видите, вообще день короткий, раз и все, и нету ничего. Так что вот такие пироги. Ритка куда-то учесала. Не знаю, где-то по лесу носится. Ну, может, прибежит. Ладно, сейчас чаек там уже закипает. Поем сало, попью чаю. И маленько еще поробим. Так, отлично. Опа. Раз. Раз. Сегодня, блин, забыл свой чай. Придется пить опять китайщину. Что такое? Что-нибудь да я забуду. Чтоб я что-то не забыл, такого не бывает. Хорошо. Ну что лежишь? Хлеб я ей дал, не ест. Ну, салом я тебя одним не буду кормить, правильно? Ну ладно. Значит, не голодная, где-то наелась что-то. Дома-то с утра, конечно, пообедала. Ой, позавтракала она. Ладно, все, кушаю. Ну что ж, как говорится, всем приятного чаепития. Хлеб хрустит. Сало мягонькое-мягонькое. Еще и чайком припиваешь. Восхитительно. У сала даже кожурка мягкая. Если мягкая кожурка, сало хорошее. Я вместе с кожурой. Всем приятного аппетита. У костерка-то вообще супер. Ну что ж, если можете заметить, кучка здесь пропала. Костерок приятно пощелкивает, горит. Тут небольшой мусор, но это все уберу, вот эту кору.
а мелкий мусор пропадет. И уложил вот в такую кучку. Не сказать, что укладывал как-то, что в поленницу. Сложил просто хаотично, как хотелось моему сердцу. Все, сейчас я это все закрою пологом, и у меня они будут сухие там. Отлично. Вот они, эти дрова горят. Когда я буду приходить, у меня всегда здесь будут сухие дровишки. Мне этого пока достаточно. Вот так теперь у меня все спрятано. Дровишки надо. Я прихожу, открываю, достаю, закрыл. Все, у меня там всегда сухо. Всегда будут дрова. И это радует. Ну что ж, поработали мы сегодня хорошо. Построили двери. Заготовили дров, чтобы нам было тепло у костерка. Все хорошо. Сейчас я еще засыплю все улья, потому что до этого был такой хороший дождь в декабре, чему я очень был удивлен. А так день прошел отлично. Ну и традиционно я вам всем желаю наикрепчайшего здоровья. Любите друг друга, прощайте друг другу, будьте всегда добры. Еще один день лесного жителя прожит. Всем пока-пока.